Певица Юлия Волкова впервые вышла замуж. 8 августа бывшая солистка группы «Тату» сыграла свадьбу на побережье Средиземного моря. В Инстаграме исполнительница сообщила подробности. С избранником Юлия встречается больше 2 лет. По словам звезды, он не является публичным человеком, не привлекает к своей персоне излишнего внимания. Поклонники певицы рады, что Юлия обрела долгожданное счастье. Многие прокомментировали публикацию знаменитости, а также поздравили ее со свадьбой. В 2017 году в программе «Секрет на миллион» 33-летняя певица рассказала, что активно готовится к свадьбе. Волкова призналась, что подготовка к торжеству затянулась, поскольку ее возлюбленный живет в другой стране. Волкова не планирует бросать сцену. Она успешно гастролирует и готова радовать публику новыми композициями.